Привет, рыбалка на Оби. Короче, вот ловим тут на Донке. Поймали вот 4 ерша, ну 5. Ой, блядь, тут паук. Короче, вот этот живой, он нам не нужен. Почему-то все заглатывают, этот не заглотил. Короче, ему повезло. Это там не надо. Короче, вот самая большая ершина. Вот такая вот. Ну, вот так как-то. Короче, поезжайте на ловь ловить ерша. Всем пока.